Здравствуйте! Сегодня у нас очередная рыбалка. Ловить буду сегодня поплавочными удочками. Надеюсь на поимку карпа. Конечно же. Ну, а там как получится. Сейчас собираю удочки, закармливаюсь. Ну и пробуем. Сейчас промеряем глубину. Ну, естественно, закормим то место, с которого мы будем пробовать ловить. Вот так примерно стоят наши поплавки. Но этот мы сейчас немного, я сделаю меньше глубину, выровняю поплавочек. Если даже немножко его будет протягивать ветром по дну, это будет нам все на руку. Так, ну что, приступаем к закормке. Кормить я сегодня буду пахучей макушкой. И сварил кашу, пшено, пшеница, перловочка. Сейчас я открою консервированную кукурузу, добавим еще сюда и перетрусим макухой это все. Либо же сделаю, поломаю кусками макуху, посмотрим. В качестве насадки у нас сегодня будет пшено, попробую. Ну, естественно, кукуруза. Ну и попробуем перловочку с кашей выбрать. Вот так вот это все дело выглядит перед закормкой. Ну и пару кусочков еще так. Закорма хватит. В процессе будем потихонечку подбрасывать. Заряжаем удочки и вперед. Одну поставим на пшеницу. Попробуем. Пшеничка у нас разваренная, как положено. Попробуем на 2 зернышка. Их не могу. Вот так вот. Ну, а вторую зарядим на кукурузу. Вот так вот. Ну все, забрасываем, ожидаем. Опа. Такая карпушка маленькая. Ну, начало есть. Хоть и маленький, но порадовал поклевкой. Взялся на кукурузку со дна. Пробуем дальше.
полчаса подсаком. Туда в подсак, естественно, кашки. И попадается такая вот верховодочка. И подплавничок есть, чтобы не травмировать только хребет. Иначе ее парализует, и тогда это уже не живец. Опа, пошел. Небольшой, но приятно. На поплавок на кукурузу что-то взял. Маленький карпушка. Подождем большого. Опять выложил. В этот раз засек. Маленький. Карпенок опять маленький. Опа. Я отлучался, уезжал. Но перед тем, как уехать, докормил место, сейчас вернулся. Надеюсь, вечерняя зорька будет удачная в поклевках. О, что-то взял покрупнее. А на удочка мешает. Небольшой. Да иди сюда. Ну, чуть покрупнее. Карпушечка. Немного мну ее, но чтобы сердцевинка оставалась, чтобы мягенькая была. Вот так вот. Ну, ожидаем на кукурузку. На ближнюю клюну. Опять карпушка. Елы-палы, маленький клюет. Крупного, но никак. Ну еще подождем, возможно, на вечерней зорьке увидим хорошую поклевку. Но этого, конечно же, выпустим. Хорошее зернышко кукурузы нашел. Вот так вот. А небольшой. Я думал бежать помогать. Летит карп. Карп. Клюет, падла, но большого нет. Такой вот маленький вид, зараза. А?
Опять малыш. Ну еще подождем. Гарний. Та, маленький. Опять малыш. А клюет как правдишний.